заметили, что заходил с хорошим настроением и выхожу с хорошим настроением. Сдали документы, которые были написаны в повестке, но там дальше будет видно. Предлагали пострелять уже завтра, пошли. Поэтому иду думать. Насчет стрельбы, говорю, мне это действительно интересно, потому что опыта как такового у нас нет. Э -э, подготовка, которая проходила когда в медицинском университете, оставляла желать лучшего именно фактически, потому что в 98 году тогда уже патронов не было, ничего не было, сборов как таковых по факту не было. Поэтому это есть проблема, проблема нашего государства, и в будущем эту проблему уже будет решить. Такую же самую повестку можно спокойно принести домой, и ничего без этого не было. А просто, просто содрогать воздух, имитировать бурную деятельность, я понимаю, что идет команда сверху, скажем, и люди подневольные, к сожалению, вынуждены приходить и делать то, что они, скажем, до конца не понимают. Есть закон, действует в рамках закона, и кого-либо о чем-либо просить, мы не будем. сейчас я иду проверять свои учетные данные, но, как я понимаю, наверное, есть какие-то вопросы, связанные с тем, что есть понятие и бронирования определенных лиц, которые являются государственными служащими. Поэтому сейчас эти все данные будут уточняться здесь, в районном банкомате. Возможно, ситуация с бронированием по ходатайству городского совета. С учетом того, что я являюсь государственным служащим, я готов исполнять свой воинский долг, поэтому здесь вопросов нет. Но другое дело, что есть еще долг и перед избирателями, которых немало, порядка 15 тысяч. И здесь вопрос, опять-таки, того, что депутат практически отзывается на определенное время, и в законодательстве нет механизма, а кто же будет исполнять э, обязанности депутата на время его отсутствия? Я бы это не назвал никаким политическим давлением. Другое дело, что, например, вчера в средствах массовой информации почему-то в некоторых сюжетах подавалось это так, как э, что повестки вручались депутатам регионалам. То есть вот почему была такая привязка даже у тех же журналистов? Мне она тоже не совсем. Понятно, у нас тоже есть проблема с водителями мусоровозов, которых забирают со слесарями, с электромеханиками лифтов. То есть в наших условиях это, конечно, очень серьезно сказывается на устранении аварийности. Если специалисты с опытом, которые работают не один год и знают специфику работы и знают объекты. И потом оказывается так, что их забрали. Кто, Какой молодой работник придет и разберется сразу за неделю, за месяц в вопросах. Как мне объяснили сейчас в венкомате, не являясь военно обязанным по возрасту. По возрасту. То есть даже не с точки зрения моей госслужбы. Вот. Отметка не военно-обязанная.